Добрий вечір. В в ефірі 34-го телеканалу. Програма погляд. Обласна лікарня ім. Мечникова успішно впроваджує сучасні методи лікування. Плани амбіційні зробити цей медичний заклад найкращим в Україні. Як саме дізнаємося сьогодні від головного лікаря Сергія Роженка. Риженко Сергій Анатолійович народився 1 вересня 1963 року у місті Корсунь-Шевченківській Черкаської області. Освіта вища у 1992 році закінчив Дніпропетровський медичний інститут. Спеціальність лікувальна справа, кваліфікація лікар-терапевт. З 1992 по 1994 рік лікар-терапевт Дніпропетровської міської клінічної лікарні номер 15 З 1994 по 1995 рік лікар-інспектор. Управління охорони здоров'я Дніпропетровського міськвиконкому, з 1995 по 1999 рік головний лікар Дніпропетровської міської клінічної лікарні номер 7 З 1999 по 2010 рік головний державний санітарний лікар Дніпропетровської області. 2010-2011 рік перший заступник міністра охорони здоров'я України, голова Державної санітарно-епідеміологічної служби України. З вересня 2011 року Головний лікар Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України, депутат Дніпропетровської обласної ради. Сергій Анатолійович в нашій студії. Якраз у вересні ви вже рік, як на посаді головного лікаря обласної лікарні імені Мечникова. Як вважаєте, за цей рік медичний заклад змінився? Мені мене трудно судити. Я головний врач. такой крупной больнице и, наверное, самую важную оценку должны дать пациенты, которые у нас лечатся. Мне кажется, что мы стараемся каждый день улучшать нашу больницу. Для меня это заметно, хочу, чтобы это было заметно и для наших больных. Хочу, чтобы и условия пребывания и аппаратура и лечение для наших больных становились с каждым днем все лучше и лучше. И все для этого делаем. Расскажите, пожалуйста, про масштабные проекты, которые реализуются в вашей лекарне. Мне очень нравится проект, который мы начали реализовывать. Это больница без боли. Это первый проект в стране при поддержке губернатора, который мы выполняем именно у нас, именно в больнице Мещикова. Когда каждый больной, который поступает с болью, с приемного покоя, получает адекватную терапию и все манипуляции, и диагностические, иличевные. Он проводит проходит в отсутствие боли. Наша враченацелена на то, чтобы те сложные больные, которые у нас, чувствовались комфортно при самых тяжёлых заболеваниях. А будь яка людина, будь який пацієнт, будь якого статуку може скористатися цим проектом да. карня безболю. Да. Ми це стараємося чи... мы стараемся всё это делать бесплатно и в тех тяжёлых случаях, когда человек попадает в ДТП, когда сломаны десятки ребер, когда кости голины бедра, таза, это а такие больные у нас каждый день. Мы им проводим это обезболивание бесплатно, независимо. Это гастроскопия, колоноскопия, масса исследований, которые получают наши пациенты. Мы стараемся обезболить. То есть таким чином вы наближаетесь до европейских стандартов? Я полагаю, что вы знаете, и в Европе, и в Америке эта процедура очень дорогая, она стоит сотни, а иногда и тысячи долларов. Мы стараемся с помощью нашей власти делать эти процедуры бесплатно. Я понимаю, что все-таки это тянет бюджет. И часть медикаментов, которые можно было приобрести для лечения, скажем, более компактно больных, которые находятся в нашей больнице, мы тратим на обезболивание. Но издавна было прописано, что основная... Теорія медицини – это борьба з бор'ям. Ми намагаємося ці постулати потихонечку виконувати. І Первый проект, который у нас родился в больнице, наші занимается наши профессора, являється основополагаючим сьогодні для всіх країн. Нам на місці родиться. А ще я знаю про один проект це виїзд ваших фахівців у віддалені населені пункти. Маємо сюжет, як такі виїзди відбуваються. Кирило Филимонович на цих лікарів чекав найбільше. Чоловік 10 років майже не чує його слуховий апарат. Уже заслабкий. без аудіометра ветерану не допомогти. А такого пристрою, як і Лора Сурдолога, у районі лікарні немає. Зараз ми обслідуємо його, зробимо аудіометрію уточним стіпінь потери слуха. Воти ему такой йому аппарат, в апарат, он буде все слышать. До нечастого для серечанки лікаря судинного хірурга потрапив інвалід війни Віктор Дмитрович. Після бойових поранень чоловіку з кожним роком усе важче ходити. Ехо війни і внубити ситуації, якби брать вона персонне сто може бути смислем і ніє помочь. Безусловно, можна допомоги чекає кожен з ветеранів, хоч на хвороби жалітися і не люблять. Ця жінка із Чаним ім'ям Лені на Іваніна прийшла тільки тому, що до лікарів не довелося їхати аж у місто. А може сахраніта дуже об'ємний процес для мене. Це вже очень трудно. Юні повізяж город. А спеціалісти сейчас нужны зісь. Імена для таких людей, як с. як моя бабушка. Усього виїзний прийом ветеранів протягом дня вели 15 спеціалістів. Усі вони члени мечниковського молодіжного руху. По результатам сьогоднішнього осмотра ті пацієнти, яким необхідно е де да, обслідуватися у нас в лікарні, ліба необхідна госпіталізація. Їм будуть виписані направлення в больницю Мечникова, Вені будуть прийняти в консультативній поліклініці В нього черні лікарі кажуть, такі прийоми зробили традиційними. Цей уже десятий за рік провели разом із ветеранською організацією та обласним управлінням охорони здоров'я. Акцию назвали «Найкраща медична допомога нашим героям». И уже просмотрено более 300 человек. Сегодня запланировано посмотреть более 100 человек в Тарачанском районе. Уже 50 человек посмотрели наши молодые, но уже с опытом доктора. Мы не ставим целью, чтобы всех полностью осмотреть, но тех людей, которым необходимо оказать помощь здесь на месте – врачи, которые есть в больнице Мечникова. протягом року. Мечниковський молодіжний рух обіцяє виїжджати у найвіддаленіші райони області. Знову на них чекають і у Царичанському. А Кирилу Филимоновичу, схоже, вже допомогли. Ви слышите? Слышите. Як вас зовут? Кирил Филимонович. Нагадаю, ми працюємо прямо в ефірі. Наші телефони 740 1041 740 1042 та 740 1043 Долучайтеся обов'язково до розмови. Став, ставте ваші запитання. А скажіть, будь ласка, Сергій Анатолійовичу, як народилася ідея виїжджати от такими от бойовими бригадами у найвіддаленіші куточки нашої області? Змічниковське молодіжне движення. Це ви знаєте, от такий потенціальний. коллектив, который настроен делать великие дела. Молодые врачи, которые уже прошли определенную школу совместно с профессорами в свое свободное время. Им никто это не оплачивает. То есть это на энтузиазме грунтуется? Да. Вот именно что касается движения Мечниковского молодежного. Это люди, которые бросают свои семьи на день, выезжают в село, выезжают в дома, интернаты для ветеранов Великой Отечественной войны. Выезжают в дома интернаты для чернобыльцев, помогают домам чернобыльцев совместно и с комитетами ветеранскими. Я хочу отметить, что, конечно, такие люди, как Шевченко, Станислав Николаевич, наши руководители ветеранской организации, они потенцируют это движение. И мы смотрим самых тяжелых больных из числа инвалидов Великой Отечественной войны. Інвалів ганців назначаємо їм лічення, кому наказувати стаціонарну. Ми наверняка обязаны, що ми делаємо праве дело, що ці люди не все можуть, не всегда хочуть доїхати к нам. Ми приїжджаємо обязательно. Нас є дзвіночок уже від телеглядачів. Давайте послухаємо запитання і повернемося до розмови. Добрий вечір. Задавайте ваше питання. О, Добрый вечір. Добрый вечір. Моя фамілія В'ячеславович. Я хочу поблагодарить Сергія Анатолія. Елену Андреевну Гаву. Значит, я участник боевых действий, инвалид армии, постоянно лечусь на базе пульмонологии. И Любовь Михайловна Неклеса меня знает с 1984 -го года, как по ранению комиссован был. Хорошо летит Сергей Александрович. И это первое. Второе, спасибо вам за помощь в проведении операции нашему афганцу. Я член Слава Верхнепровского района, афганца фамилия Демченко, так что спасибо вам. Дуже вам спасибо за позицию. Скажите, пожалуйста, вот таких вот вдячных пациентов там в глубинке сельской много? Конечно, конечно. Это люди, которые, знаете, иногда даже не верят в том, что такие профессора, как Лоскутов, как Дзяк, приезжают к ним. Они не могут поверить своим глазам, что перед ними стоят такие звезды, что люди, которые оперируют в Германии, Yes. Дзирки, да, да, но они приезжают. Они вместе с молодыми специалистами приезжают туда, в глубинку, и в Царичанский, и в Апостоловский район, и в Межевской, и в Синельниковский, помогают ветеранам. Вы знаете, идеология у нас такая, что каждый ветеран – это герой. Вот мы поставили такой лозунг – каждому герою настоящая медицинская помощь. У нас даже такой баннер есть в больнице – и мы стараемся его придерживаться. Так мало осталось ветеранов. И надо делать все возможное, чтобы не смотреть на время, не смотреть на все эти неурядицы, которые есть сегодня. Максимально помогать этим людям. У нас есть еще один звоночек. Добрый вечер. Задавайте свои вопросы. Здравствуйте. Добрый вечер. Григорьевна, Дети войны. Повторите, пожалуйста, делать ли у вас колоноскопию без боли? И куда обращаться? К кому? У нас есть заведующий отделением Ершова, Слана Юрьевна, великолепный специалист, которая заведует отделением эндоскопии и совместно с нашими лучшими врачами-анестезиологами проводит эти процедуры. Я вас очень понимаю. Я хочу вам сказать, что это такой передовой шаг, о котором можно было еще пять лет назад мечтать. Такие процедуры, как гастроскопия, клоноскопия, бронхоскопия делать без боли даже никто не мог представить. Сейчас мы их делаем. Не стесняйтесь, приходите. Обязательно проведем эту процедуру безболезненно, лишь бы не было противопоказаний сердечных, те, которые, к сожалению, иногда бывают у людей пожилых, и чтобы наркоз прошел хорошо, это одна-две минуты наркоза, они дают возможность человеку абсолютно не чувствовать проведение этих процедур. І он дуже іноді тільки хороший приємний сон. Більше нічого. Процедура проходить абсолютно безболезненно. Оскар, будь ласка, ще про якісь технічні інновації, які дійсно для вас стали знаковими за останній рік. Власне, і за який кошт дуже багато ми знаємо з'явилося нового обладнання. За який кошт воно з'явилося? Спонсори, це пожертви якісь чи це допомога влади? Очень много людей хотят помогать медицине беспрактно. абстрактно. Они говорят, вот мы болеем за больных, особенно это слышно зачастую от политика. Вот мы за наше население, мы за тех, за других, за третьих, а помощи реально нет. Я хочу привести все-таки в пример нашу Днепропетровскую власть. Не надо болеть за всех, надо помочь одному, двум, пятерым, десятерым. Когда я пришел работать в больницу, у нас сразу состоялся разговор с губернатором, который сказал, сможешь сделать больницу лучше? Ну, значит, правильно попал. Не сможешь? Извини. Но я тебе обещаю всячески помогать. Мы договорились, что в ближайшие несколько лет мы больницу модернизируем, что в больнице будут самые-самые новые технологии, которые позволят лечить больных самых сложных при инсультах, инфарктах миокарда за несколько дней, при переломах всевозможных. Этот проект, который сегодня уже работает в больнице без боли, чтобы человек не чувствовал этих диагностических процедур, лечебных процедур. И буквально спустя несколько месяцев, а мы торопились, губернатор пообещал, мы готовили помещение, боялись, что не успеем, потому что такой срок был поставлен, что те технические работы, которые надо было сделать ремонтные за несколько месяцев, ну не все бы наверняка успели. Просили всех, но сделали. Поставили новый МРТ аппарат, который стоит 25 миллионов. Грин. Это большая сумма для бюджета. И мы понимаем, когда выделяются такие деньги, ну, наверняка есть масса других проблем, есть здоровье. Есть социальная помощь и прочее, прочее, прочее. С этим Но... аппаратом зараз может пользоваться все без выключения? Всем. Вот я хочу вам сказать, что в больнице Мечникова МРТ-аппарат, томографы работают бесплатно. Хотя есть несколько аппаратов, которые стоят рядом с больницей, коммерческих, рядом с больницей Мечникова, которые за это берут деньги. И Почему-то некоторые пациенты думают, что он принадлежит Мечникову. Те аппараты, которые стоят в больнице, где в девятиэтажном корпусе, они работают для наших больных, которые находятся у нас на лечениях, безоплатно. И мы стараемся всячески им оказывать помощь своевременную. Да, может, на какой-то компьютер надо и день подождать. Вот, кстати, ну, вы да, кстати, вот одного из спиральных томографов, которые есть у нас в больнице, полетела трубка излучателя. Она стоит 600 тысяч гривен. Большущая сумма, но без этого томографа мы не можем определять в тяжелых состояниях степень поражения головного мозга. Именно этот томограф работает в таком экстремальном режиме, когда человек поступает в нашу больницу без сознания, и его надо проверить. Нельзя использовать МРТ, потому что у человека может быть кардиостимулятор, может быть сустав искусственный, может стоять пластина, и ее просто вырвет. Магниты очень мощные. Мне приятно, что после такого маленького звонка я позвонил губернатору, набрался смелости. Александр Юрьевич, надо спасать этих больных. Их поступают к нам десятки каждый день. Мы их не можем диагностировать и будем катать по городу, потому что лучших специалистов, чем у нас, ну, в Днепропетровске, к сожалению, на сегодняшний день нет. Помогите. На следующий день мне приходит ответ с управления здраво здравоохранения. Ваша устная просьба рассмотрена. На ближайшей сессии будет рассматриваться вопрос о выделении 600 тысяч на трубку томографа. Вот это подход. Подход, который сегодня дает право немножечко раскрыться. Именно помочь этой категории, которой, к сожалению, уже никто, кроме врачей, кроме власти, помочь не может. Никто не может спасти этого бессознательного человека. Никто даже не может определить, почему он потерял сознание. И с помощью таких приборов, особенно при влиянии власти, я еще раз говорю, власть медицины имеет первостепенное значение, потому что без власти такая больница, как Мечнева, это как корабль без мотора, который не будет двигаться. Не ми говоримо про те, де дійсно влада допомогла, але, впевнений, є ще, ще багато проблем, з якими ви зіштовхуєтесь, і які потрібно вирішувати. Наприклад, престижність професії лікаря. Це проблема не обласної влади, зрозуміло, це проблема загальнонаціональна, тому що лікар, ми, ми дуже багато чуємо і знаємо, що це не дуже зараз високооплачувана робота, проте дуже відповідальна і, скажімо так, дуже важка. І часно знаємо, що лікарі опиняються і в зоні і в екологічного лиха, і в техногенних катастроф частіше та частіше швидше за навіть органи МНС, міліції тощо. Але чи є адекватна оцінка, як Ви вважаєте, держави діям лікарів, які жертвують собою, які також ідуть під завали, скажімо, під час вибухів. Ми бачили роботу медиків. Тобто є ще якісь недоопрацювання, які потрібно, на що потрібно звертати увагу владі. Понимаете? Вот именно власть и медики — это единое целое. И, конечно же, мы шли в медицину не для того, чтобы получать только почетные звания и награды. И это все врачи понимают. Это наша работа — спасать людей каждый день, каждую минуту. Я приводил пример вот недавно на нашей коллеги управления здравоохранения Больница Мечникова. Всеми 42 отделениями стационарными оказывают медицинскую помощь. 24 часа в сутки и 365 дней в году. И никому мы сегодня не отказываем, если это больной профильный поступает к нам, мы не говорим, что извините, а может там где-то лучше. Да, поступил больной, мы ее максимально стараемся пролечить. Стараемся. Не всегда есть трудности. Есть трудности с медикаментозным обеспечением. Есть больные, которые требуют каких-то особенных препаратов. Но мы стараемся это делать. И Власть, власть обязательно замечает вот в нашей стране. Я дал список всех людей, которые работали во время взрыва, которые, несмотря ни на что, они оперировали, они доставали эти осколки, которые прошли в тело на несколько сантиметров, они ампутировали руку, они чистили глубокие раны. Это были такие кровопотеки, которые, ну, наверное, каждый человек проходящий бы терял сознание, но для врачей это ежедневная постоянная работа. И я знаю, я не то, что знаю, я на сто процентов убежден, что власть их обязательно отметит. То есть они еще ждут на свою награду. Я... У нас есть звоночек, давайте послушаем вопросы. Добрый вечер, задавайте свои вопросы. Добрый день. Добрый вечер. Они сейчас дают адреса в Москву, в Одессу, а чего у вас нельзя получить глазной протез? Дякую вам за запитание. Офтальмологическая больница, она, к сожалению, сегодня не состоит говорится, в составе больницы Мещникова. Это их юрисдикция. То -то и ну, и обязательно нашему главному врачу больницы офтальмологической Передам пожелание, чтобы именно у нас в Днепропетровске, я полагаю, что это небольшая цена этого протеза, эти вопросы решались. Он очень внимательный доктор. И те сотни больных, которые получают, по сути, второй раз получают зрение, очень довольны лечением, которое проводится в травмологических больницы. Обязательно еще... передам. У нас есть еще один звоночек. Добрый вечер. Задавайте свои вопросы. Дуже дякуємо. Знаете, вот до настоящего времени, ну скажем, еще год вот назад, мы старались принимать только больных из районов, скажем, сельских. Ну, работали как земская больница, и процент, скажем, городских больных был крайне маленький, до 20%. Сегодня мы открыли двери для городских больниц, для городских больных, мы принимаем и... У нас великолепное Чернобыльское отделение, я понимаю, о чем говорят наши зрители, великолепное Чернобыльское отделение с хорошим питанием, с хорошим лечением. И я понимаю, что в исключительных я осознаю, что сегодня принять всех ну, просто тяжело, понимаете. Каждый день лежит у нас больше 1200 больных. И придержать койку, даже тех, для тех людей, которые особенно нуждается сегодня наш, не всегда получается. Реанимации перегружены. Но в исключительных случаях, особенно для чернобыльцев, для афганцев, для ветеранов войны, мы обязательно идем навстречу. У нас еще один звеночек. Добрый вечер, задавайте свои вопросы. Здравствуйте. Добрый вечер. Я хотел бы спросить, а вот повышение квалификации, допустим, не только на заведующий, а вот среднего персонала, допустим, вот, оборудование, это хорошо. Вот. А вот именно знания повышать от среднего персонала, допустим, не только заведующие, а от простые врачи, и молодежь именно, и персонал. Вот. Ну и что делать, вы говорите про ветеринаров, а, допустим, для молодых, допустим, для молодежи, допустим, ну, что вот. вот. Дуже дякую. Великолепный вопрос. Вот мы иногда, иногда начинаем, помогая больным, меньше уделять внимания персоналу. Да, вот для этого Совет профессоров больницы Мечникова решил в первую очередь концентрировать вопросы на обучение наших специалистов. Вот сейчас проводятся и мы готовим большую телевидеоконференцию из городом Кривым Рогом, где каждый врач, который захочет проконсультировать у профессора в режиме реального времени, сможет по скайп-связи показать и больного, показать снимки, а потом этого больного направить к нам. Расскажите, пожалуйста, очень коротенько про профессорский склад, который может сегодня хизуватися, я не побоюсь этого слова, ну, лекарния... Про наших профессоров можно говорить целый вечер и, наверное, всего не скажешь. Вот я скажу пример сегодняшнего дня. Я прихожу на работу в 7 часов. И мне рассказывают, что Людмила Антоновна Дзяк заслуженный врач Человек, который является лауреатом государственных премий, уже посмотрел о самых тяжелых неврологических больных. Я, вы знаете, вот я ехал в Лихте и думал, боже мой, женщина, в которой семья, в которой много хлопот, которая уже достигла такого уровня, о которой может мечтать, ну, самый великий Это профессор. Свято... Специалист светового уровня. Да, но она приехала рано для того, чтобы посмотреть самых тяжелых больных. Я восхищаюсь нашими профессорами, дай им бог здоровья, потому что благодаря им больница Мечникова, как бы там кому-то нравилось или не нравилось, это вопрос второй или третий, она сегодня на два порядка.